17 августа 2014 год. Вот. Я снова покидаю Криворог и выезжаю в очередной свой небольшой поход. Вот отъехал уже почти 20 километров от дома. И сейчас мой путь лежит в направлении микрорайона Ингулец. Но минуя его, выеду на село Цветкова и дальше через Софронова-Троицкая до села Привольная на Ингуле буду искать ландшафтный заказник при от Привольного поверну на север в сторону Софиевки. Это тоже река Ингулец. Ингул. А вот это сейчас я снимаю реку Ингулец. Ниже кривого рога. Между Кривым Рогом и Широким. Вот оттуда я приехал. С Югока. И кто-то с горочки спустился. Наверное, это я. Ну добре. Не будем терять время такая она Криворожская земля. И река Ингулец. Между прочим, Ингулец одна самая из, из извилистых рек Европы. Года два назад я проехал вдоль берега по бездорожью, по тропинкам, то действительно на месте разворачиваешься на 180 градусов и едешь уже в другом направлении. Вот такая земля Криворожская. Подъезжая к микрорайону Ингулец, я не мог не проехать мимо местной достопримечательности. так называемая визирка. Это один из более чем двух десятков затопленных на криворожье гранитных карьеров. Да и не только гранитных, железнородная тоже. Вот она такая вещь. вот это затопленный карьер. Здесь купаются, прыгают со скал. Кому что нравится. Ну ладно, а мы путь далее. Отвалы Ингока. это удаленная часть города микрорайон ингулец погода не знаю будет ли еще портиться но пока не радует Будем ехать дальше на Цветкова. Вот мой путь туда. Соняшник еще не убирали. Проехал Цветкова, Александровка. Проехал Павстихий Став. А сейчас проехал Розовку и вот выехал на Марьяновку направление вот по такой дороге больше трех часов уже под дождем приходится крутить но терпимо сейчас время два часа будем надеяться что все обойдется и вот мой путь туда еще предстоит пока дождя нет решил поснимать Хоть что-то на память об этом участке. Ну, с грозой, с громом дождь. Сейчас вроде притихло. Нет, идет дождь. По лужам видно. Буду и я рулить. Нечего рассиживаться тут. Боже, их тут миллион. Пугливые. И серой цапли много тут. Это же, наверное, тут и молодняк. Наверняка этого года. Но их тут десятки а может и сотни. Село Лагодилка. Это на границе с Николаевской областью. Вот я покинул Владимировку, и сейчас направление у меня на Новохристофоровку. Но вот это единственная дорога, которая связывает два села. Вот оттуда я пришел. Увы, большую часть пути, то, что позади, мне приходилось скатить в руках грязи. Ну, дорога только условная. Вот такая она. Ну, здесь уже можно ехать. Я не смог не остановиться и не поснимать вот эту красоту. А вокруг объезжать, это, наверное, километров 80 накрутишь. Вот он, тоннель любви. попадешь сюда в дождь, то точно научишься любить жизнь. Ну, красиво. Красота спасет мир, правда, граждане? Или как кому повезет? Ну ладно. А тоннели выводят на свет. Да, это грязи, грязи как грязи, но это ж не те грязи. Я думаю еще километра четыре мне скакать до села. 18 августа 2014 год. Седьмой час утра. Проехал в Новохристофоровку и вот здесь остановился на ночевку. 83 километра позади. Приехал около 7 часов вечера под дождем и под дождем ставил палатку. Трудоватый был переход, более пяти с половиной часов. Под дождем пришлось крутить, но в целом ночь прошла спокойно, спал хорошо. Сейчас позавтракал и буду на вольный запорожец выруливать. Но опять обещают грейдер как и до этого было. Бог даст, может еще раз погодится. Ветерок приличный так будет. Промок неплохо. За счет ветра может подсушусь собираться потихоньку вот подъехал к какому-то селу или точнее уже подошел потому что ехать невозможно по моему это вольный запорожец а рядом пархомовка и еще какой-то вот тут такой ставочек не маленький надо сказать Сейчас где-то без 10.9 утра. Пасмурно. Но ветерок дует. Бой даст. Разводит тучи. Как видите, дороги Каждому свое. Вот оттуда я припёрся. В поисках выхода на Шевченкова. После вольного запорожца немножко блуканул и попал на вот эту грунтовку. И слава богу, что. В грунт уже подсох и в принципе можно ехать но опять на дождь собирается а мне вот за этот поворот сколько их еще будет поворотов и на дороге и в жизни богу известно поэтому относительно можно ехать парит довольно сильно парит атмосфера поэтому чем быстрее я выберусь отсюда тем лучше зажавная мне надо искать привольная первая точка которую я ищу где-то в том районе урочище называется чабанка но это информация сомнительная. Источник, из которого я получил, тоже довольно-таки сомнительный, хотя и государственного значения. Просто может быть, что не точно на карте нанесено. Как видите, сонешник еще не убирали, но уже на подходе. Да. Это я, кстати, еду уже по Николаевской области. Поля, поля. и Я в полях. Полях под снегом и дождем. Тебя укрыл бы я плащом от нежных юг, от снежных юг и так далее. Александр Градский. Кажется, и погода настраивается. Я смотрю, тут справа от меня уже на горизонте облака появились белые. Ну, дай бог. Но зато впереди я вижу элеватор. Похоже, это и есть жавтневая. Вот она такая. Ну, ничего. Если все время ехать по прямой и не заблуживаться нигде, то неинтересно. Надо и поблукать. Вот я и приехал в Шевченко. Она, правда, уже сзади осталась. 200 метров. А я вот подъехал тут. Памятник постсоветской экономики поснимать. разбомбили элеватор. Оставим на